certainly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada, and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам у лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis. И в завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве. So it is our great fortune that today, by the causeless mercy of Sri Guru and Gauranga, in this most holy month of Kartik, we are observing the divine Tiruvavthiti Mohotsav, separation festival of our most beloved Nityalila Pravishta Om Vishnupada Stotara Sata Sishimad Bhakti Vedanta Swami Prabhupada. Нам несказанно посчастливилось, что в этот священный месяц Картику мы, находясь в Святой Даме, празднуем день разлуки Тирабав Мухотсаву с нашим любимым Шилой Бхактивидантой Свами Прабхупадой. The worldly persons, they celebrate someone's birthday, but they don't celebrate the day that they disappear. Миряне всегда празднуют дни рождения, но никто не празднует юбилей смерти кого-то. But in our Gaudiya Vaishnav tradition, we celebrate the appearance and the disappearance days of Vaishnavas. Но в нашей Гаудия Вайшнавской традиции мы равнозначным образом празднуем дни явления и дни ухода наших ачарий, наших учителей. And both of these days are considered to be Mahotsava. Оба события являются равнозначно великими праздниками, махотсавами. That which gives you maha utsaha. То, что наделяет вас маха утсахой. That which gives you great enthusiasm and inspiration in your spiritual life is called a махотсава. Махотсава – это то, что насыщает нашу духовную жизнь энтузиазмом и воодушевлением и радостью. So there's no difference between appearance and disappearance day of a Vaishnava. On his appearance day, he appears in this world, and on his disappearance day, he appears in that world. По отношению к Вайшнавам нет разницы между их днями явления и днями ухода. В день явления они становятся видимыми этому миру, а в дни ухода становятся скрытыми от взора всех. But still, though Avibhava and Tirabhava are considered the same, but still there is some Vaishistya, some speciality in the Tirubhav Titi. Несмотря на то, что оба события являются равнозначно благодатными, все же есть Вайшистья, особенность в дни ухода Вайшнава. It is said, Vaishnava Chinai Nari Devara Shakati Kemana Chinibo Mubu Adam Alpamati. Even the great demigods cannot recognize a pure Vaishnava. Говорится, что даже великие полубоги не могут распознать чистого Вайшнава. Then how is it possible for a very insignificant person with a paltry intelligence like myself to recognize a great Vaishnava? И если полубогу не под силу распознать Вайшнава, то откуда у меня будет такая возможность у незначительного живого существа распознать, кто воистину является чистым Вайшнавом? In this respect, the pure Vaishnavas is a more confidential tattva than Krishna. С этого ракурса чистый Вайшнав является более скрытой, секретной таттвой истиной, чем сам Кришна. Because you can hear from Srimad Bhagavatam that when Sri Krishna was in the womb of Devaki in Mathura, all the devatas came there and they did garbha stuti, prayers to Sri Krishna in the womb. Сатьяпратам, сатьяпарам, трисатьям. Потому что Шримад Бхагаватам описывает то, когда Кришна еще находился в лоне Деваки, деваты собрались там и возносили молитвы ему, гарба стути, молитвы Кришне, которые еще в лоне матери. But when Prahlad Maharaj was in the womb of his mother, Kayadu, then the demigods, they thought, oh, this is the seed of Hiranyakashipu. We should kill him before he's born. Но когда возвышенный, преданный Прахлад Махарадж был в лоне своей матери Каяду, тот деваты, считая его семенем зла, то есть порождением демона Хираньякашипу, совершили заговор
убить ребенка, пока он еще в лоне мамы. And Narad Muni himself had to come and stop them. No, no, no. This is will be a great Vaishnava will be born here. Нараде Муни самому пришлось вмешаться, остановить девот, не позволить им убить Прохлада. Он предрек, что это великий преданный родится. So when a great Vaishnava appears in this world, at that time, practically no one recognizes them. Поэтому в то время, когда на землю приходит чистый Вайшнав, практически никто не знает и не предвидит, что это личность чистый Вайшнав. And they may be considered like ordinary person to many, even their family members. И даже родственники, круг знакомых могут относиться к этой личности как к обычному смертному. And even when they are in this world and they are preaching, many persons may not recognize their stature. И даже когда эта личность повзрослеет и станет проповедником, будет проповедовать силу святых имен Кришна Бхакти, все равно многие могут не признавать его и противостоять ему. Just like the moon is in the sky and its reflection is on the water. Луна светит на небосклоне, а отражение луны видно в водоемах. And the fish swimming in the water think, oh, it's another fish like me. А рыбы видят отражение, принимают эту луну за еще одну рыбу, думают, такая же рыба, как и я. But they cannot understand the greatness of the chandra compared to the fish. Мелкая рыбешка вообще не понимает величия луны. And even throughout the life of that great Vaishnava, what was his speciality and his great contribution may not be recognized. Даже в течение жизни этого Вайшнава немногие могут понять его особый вклад, который он вносит в развитие миссии Чайтаньи Махапрабху, его особое настроение. But after the Тирубхавтити, the disappearance day of that devotee, then everyone starts to think, who was this great personality? Но прозрение очень часто наступает уже после ухода, после Тирубхавтити, после того, как этот Вайшнав покидает этот мир, и тогда многие начинают осознавать его великий вклад. And if it deeply everyone is meditating and praying and trying to understand their great contribution and the unfolding effects of that, because the effects may not come immediately, it may take years to unfold the effect of that person's contribution, other than Vaishishta. Лишь с течением времени плоды его проповеди, его деятельности могут проявиться, потому что иногда занимает долгие годы, пока плоды вклада этого Вайшнава становятся явными. И лишь те, кто искренне будет молиться этому Вайшнаву с желанием постичь его высоту, его настроение, его манабишту, тогда они смогут начать что-то понимать. So even today, 40 years later, we are still not seeing what is the result of the presence of the lotus feet of Srila Prabhupada touching the surface of this earth. И даже за эти прошлые 40 we have not seen the full effect yet. Мы еще полностью не осмыслили и не стали свидетелями полного плода, который принес вот этот плода деятельности Шрилы Прабхупады. То есть потому что это все продолжает раскрываться и раскрываться, этот плод. Парампуджбад, Шрипад, Бхактивиданта, Неми Махараджа. Яй! Махараджа. So, if you are very close to a painting, you cannot appreciate the skill of the artist. Если в художественной галерее вы подойдете впритык к картине, то вы не сможете должным образом оценить эту картину и мастерство художника. That is why in the art gallery, the chair in front of the painting is not here. In front of it's on over that side. И поэтому скамьи в художественных галереях стоят не рядом со стеной, на которой висит картина, а посередине зала, вдали от картины. When Sri Krishna was in Vrindavan, Braj Gopis, they experienced Sri Krishna's wonderful sweetness in the Sambhog Rasa. Когда Кришна был во Вриндаване, Брадж Гопи вкушали его сладость, наслаждаясь Самбхог Расой, встречами с ним. But when Sri Krishna left and went to Mathura,
Then they experienced the sweetness of Krishna in Vipralamba Rasa, and they had so many realizations about Sri Krishna and his qualities, and they saw things that they never saw during his presence when they were in the profound state of separation. Но лишь когда они оказались в разлуке с ним, вкушая сладость Випраламба Расы, после того, как Кришна покинул Вриндаван, отправился в Матуру, они совершенно по-иному стали видеть его, осмыслили по-новому его качество, его сладость. Стали видеть то, замечать то, что они не замечали, когда у них была возможность быть с ним все время. So this is the speciality of the Tirubhavatiti, the disappearance festival. И в этом и заключается вайшишти особенность праздника разлуки с вайшнавом, Тирубхавативи. Just like Uddhavji, he was staying with Sri Krishna in Mathura. Удава жил с Кришной в Матхуре. Арибо. But Krishna wanted to send him to carry his messages to Vrindavan. Но Кришна хотел, чтобы Удава передал его послание в Раджаваси. But Uddhav didn't want to go. Удав не хотел расставаться с Кришной. At first. Изначально он не хотел покидать Кришну. But why should I give up the association of Sri Krishna? Но кому хочется расстаться с Кришной? Sri Krishna said, "O Uddhav, I am not here in Mathura." Но Кришна постарался донести до него. Он сказал: "Удав, меня тут нет в Матхуре." Here is only one shadow. Это не я. Тут нет настоящего меня. Это лишь тень моя. One billionth part of me is here. Одна миллиардная частичка меня тут присутствует. If you go to Vrindavan, then you will realize I am fully present there in Vrindavan. Если ты хочешь познать истинного меня, отправляйся во Вриндаван, потому что я там. And Sri Krishna glorified the prema of gopis to create a greed in the heart of Uddhav. И Кришна прославил любовь пастушек в Радже, чтобы разжечь пламя стремления в сердце Удава отправиться во Вриндаван. So the chariot of Uddhav was not pulled by horses. The chariot of Uddhav was pulled by lobh, greed. Only greed can take you to Vrindavan. Поэтому колесницу Удавы везли во Вриндаван не лошади, а его лобха, его страстное стремление попасть туда. Потому что во Вриндаван можно попасть только благодаря лобхе. And when Sri Uddhav had the darshan of Braja Gopis and became the overwhelmed, washed away in their waves of Vipralamba Prem, Prem in separation, then he realized, oh Krishna, it's true, you are fully here. И лишь когда Удава стал свидетелем размаха силы любви в Раджа-гопи Кришны, он проникся их чувствами разлуки с Кришной, тогда его осенило, что да, Кришна, ты говорил правду, ты действительно тут. So, I was not so fortunate in my life that I had the chance to meet Srila Prabhupada directly in person during his Prakat Lila. Мне не посчастливилось в этой жизни лично повстречать Шрилу Прабхупаду во время его Пракат Лил. But I have a strong faith that hearing from my Gurudev and from senior Vaishnavas who are very close to him, then by bathing in their waves of separation, then I can realize Srila Prabhupada is fully here. Но все же у меня есть нерушимая вера, что благодаря слушанию о Шриле Прабхупаде из уст моего Гурудева и тех вайшнавов, которые близко его знали, я могу прочувствовать, что Шрила Прабхупада тут с нами. So I am humbly requesting. Поэтому я смиренно прошу our Pujapad Sri Aristanasana Prabhu to make his Radha Pushpanjali, his remembrances, and offer his faith at the lotus feet of Srila Prabhupada. Хочу попросить нашего Пуджапад Ариштанашину Прабху поделиться его Шрадха Пушпанджали, его прославлением в адрес его дикша учителя Шрилы Прабхупады. Hare Krishna. Namaste Saraswati Devi.
So today we are celebrating Srila Prabhupada, Divine Grace, as a Bhaktivedanta Swami Prabhupada and Guru Maharaj. His appearance. Сегодня мы отмечаем день божественного ухода из этого мира моего Гурудева Шрилы Бхактивиданты Свами Прабхупады. Только чистый преданный может достойным образом прославить другого чистого преданного. When Prabhupada was present, or even many years after he was present, we tried in so many ways to glorify him. And whatever we could observe, we tried to share with others. Во время пребывания Шрилы Прабхупады с нами, и даже много лет спустя после его ухода, мы всячески старались прославить его и поделиться этими прославлениями с другими. Но наше понимание его славы было ограничено нашей собственной обусловленностью, то есть мы могли осязать какие-то его внешние достижения, то, что ему удалось совершить во время его проповеди тут. Association, that means when he was manifesting his pastime of teaching us and enlightening us about the real glories of Srila Prabhupada, did we start to understand the real glories of Srila Prabhupada? Но лишь только когда нам посчастливилось оказаться у лотосных стоп Парампуджапада Шрилы Бхактивиданты Нараяны Госвами Махараджа и услышать из его лотосных уст прославление в адрес нашего Гурудева Шрилы Прабхупады, лишь тогда мы стали хоть что-то понимать об его истинной славе. Those things we could see from our perspective, but we could not see the real glories of Srila Prabhupada. То есть с нашего ракурса восприятия мы восхищались теми достижениями, которых достиг Шрила Прабхупада, сколько храмов он открыл, сколько книг он опубликовал и распространил по всему миру, его миссионерскую духовную деятельность, размах его проповеднической деятельности, но мы не понимали истинной, глубокой внутренней духовной природы Шрилы Прабхупады. The external mountain of what Prabhupada has accomplished, but you don't see how deep is the mountain. И Шрила Бхактивиданта Нараян Госвами Махарадж пояснил нам, что вы видите лишь контуры, вы видите лишь пик горы славы Шрилы Прабхупады, но вы даже не понимаете, насколько глубоко в землю уходит эта гора. Mountain, like an iceberg, we can see what is above the surface of the sea level. But Shri Gurudev taught us and showed us how deep is that iceberg, how deep is the mountain, how deep is the wealth of that mountain. Подобно тому, как лишь крошечная часть айсберга видна над поверхностью воды, а сама огромная часть его находится под водой. И вот Шрила Гурудева Шрила Бхактивиданта Нараян Госвами Махарадж учил нас мыслить глубоко. So Shrila Gurudev explained us that actually Shuchitanya Mahaprabhu is the root cause of the appearance of Shrila Prabhupada. Шрила Гурудева объяснял нам, что истинная причина прихода на землю Шрилы Прабхупады это была воля Шри Чайтани Махапрабху. Он истинная причина этого. Shuchitanya Mahaprabhu, his brother and Krishna themselves, for thinking that the whole world is worshipping me in the mood of great awe and reverence.
Шри Чайтанья Махапрабху, являясь соединенной формой Радхи и Кришны, думал, что мир поклоняется мне с ракурса божественности, достояния моего могущества. Но Кришна думал, я хотел бы, чтобы весь мир узнал о сладкой любви ко мне в Раджавасе, о том, как они меня любят без примеси какой-либо айшвари, благоговения и раболепия. То есть Чайтанья Махапрабху, то есть сам Кришна хотел принести в этот мир знание о сладкой любви Враджа и одарить этой Враджа премой всех людей. Кришна думал, что мне не нравится поклонение, которое основано на страхе, на каком-то раболепии, благоговении. So this is the reason why Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared in this world, because in the past, in his form of Krishna, he wanted to give that gift. He wanted to reach that love of every jivasi, that is one thing, and he wanted to give it to all living. Поэтому Кришна в форме Чайтанья Махапрабху пришел в этот мир, сам желая вкусить сладость Враджа-премы и поделиться этой Враджа-премой с другими. Шрила Кришна Дас Кавираджа Госвами has expressed that this is the reason why Чайтанья Махапрабху appeared. Премагас, Мириас, Калитиас, Радамин, Кришнадас Кавираджа Госвами в Чайтанья Чаритамрите излагает причины прихода Шри Чайтаньи Махапрабху. So Mahaprabhu appeared and tasted the sweet love of the Vrijvasi and distributed it also to all the Раса Асвадан. Махапрабху пришел вкусить сладкую прему Браджаваси и поделиться ею с другими. So when he desired this, it was by coincidence. The time for the Yuga Dharma to appear through the Sankirtan of the chanting of the holy name of Krishna. Но побочным действием он установил Юга Дарму в этом мире, воспевание святых имен Кришны. Это так совпало. So Mahaprabhu in the Gaudiya is chanting of the holy name Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna. И Махапрабху основал эту миссию, то есть вот эту цель совместного повторения святых имен с Харинам Санкиртаны в этом мире. Махапрабху сделал из святых имен гирлянду, вот эти имена Хари Кришна, он нанизал на нить Враджа Премы и подарил этому миру. Затем Чайтанья Махапрабху вдохновил и уполномочил своего антаранга парикара, приближенного спутника Рупу Госвами Пада, написать гранды, духовные вайшнавские произведения, излагающие Бхакти-расу. So, Rupa Goswami wrote everything down in his books, Shri Bhakti-rasa, Nitasinu, Ujjwala-nidana, Nidhani-nidana, И Рупа Госвами в своих грантах Бхакти-расамрита-синду, Ужвала-ниламани, Лит-мада, Видагда-мада и в своих комментариях на Шримад-Бхагаватам он изложил Бхакти-татва-сиданту, Бхакти-расу. Then,
Он передал эти трансцендентные знания вниз по гуру парампаре своему ученику, затем последующим, то есть Дживи Госвами, затем они дошли до Наратам Дас Такура. That Rupa Goswami is not in every person, he knows exactly what is the love of Mahaprabhu and he is perfecting the mission of Chaitanya Mahaprabhu. Шрила Наратам Дас Такур потом поведал миру о величии Рупа Госвами Пада, о том, что Рупа Госвами Пад познал истинное желание сердца Чайтани Махапрабху, его манобишту, и исполнил эту миссию, и то, что он сам является Рупой Манджари. То есть... Эти знания переходили по цепи ученической преемственности. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур внес свой огромный вклад в то, чтобы уберечь те знания, которые дал Рупа Госвами Пад. И позже, уже ближе к нашему времени, все вот эти знания, которые принес в мир Шри Чайтанья Махапрабху, сама миссия Чайтанья Махапрабху, была переоформлена в более современную такую обертку и сделана более доступной для всех людей нашим Сапта Госвами Шрилой Бхактивинод Такуром. И затем Бхактивинод Такур передал все эти знания своему сподвижнику, своему лучшему другу, своему ученику, который явился в облике его сына в этом мире, Шрили Бхактисиддханте Сарасвати Такуру. То есть Бхактивинода Такур был архитектором, задумщиком вот этой идеи о том, как распространить миссию Чайтанья Махапрабху по всему миру, и затем вот эту задумку внедрял в жизнь Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур и получил исполнение миссии проповеди на Западе нашему Шрили Прабхупаде, своему ученику. So Prabhupada is a very, very astonishing personality because he's not that he was empowered by mortal's personality or even some Shakti, but he himself, the Prakash, the Murti of the mercy of all those personality of Sri Chaitanya Mahaprabhu. То есть Шрила Прабхупада не просто был уполномочен предыдущими ачарьями на то, чтобы проповедовать, но он как Мурти, Крипа Мурти всех этих предыдущих поколений ачарьев, Крипа Мурти самого Чайтаньи Махапрабху, Сваруп Дамодары, Рай Рамананды, Рупы Госвами, Рагуната Даса Госвами, Шрилы Наратам Дас Такура, Шрилы Бхактисиддханте, Шрилы Бхакти, Шрилы Вишванатха Чакраварти Такура и так далее,
Бхактивинода Такура, Бхактисиданты Сарасвати Такура. То есть он несет в себе все их настроения, всю их шакти. То есть очень важно в понимании Гуру Таттвы никогда не выделять одну личность из Гуру Парампары, то есть исключительно поклоняться им. Всегда надо понимать, что новое поколение – это носители милости предыдущих поколений, что вся Гуру Парампара стоит за спиной такого вайшнава, всячески покровительствует ему и наделяет его силой на проповедь. Поэтому всегда нужно очень чутко относиться к этому нюансу. То есть все всегда происходит по милости Шри Гуру Гауранги. То есть Шрила Прабхупада проповедовал по милости его учителя, тот учитель получал милость от своего учителя. То есть всегда вся парампара защищает нас, и нельзя выделять кого-то как достигшего всего собственными усилиями. То есть все всегда по милости Гуру Парампары приходит. То есть любой чистый вайшнав может спасти всю Вселенную, и Браджа Расик вайшнав может наделить Браджа Бавой всех живых существ в мире. But можно говорить, что Шрила Прабхупада самый лучший ученик среди учеников Шрилы Бхактисиданты Сарасвати Такура, но нельзя говорить, что он лучший среди всех предыдущих учителей. То есть Шрила Прабхупада, очевидно, что он был уполномочен Чайтанья Махапрабху и всей Гуру Парампарой на то, чтобы распространить эту миссию по всему миру. И Прабхупад действительно осуществил это. Шрила Прабхупада справился со своей миссией идеальным образом, и в эту титхи, в этот самый лунный день, в месяц Картику, он завершил свои лилы на земле и вернулся в нити лилы, вечной лилы Господа. Потому что он осмыслил учение Рупы Госвами Пада, он идеально следовал им, а Рупа Госвами Пад, в свою очередь, осознал Манобишту Чайтанья Махапрабху, то есть эта миссия была исполнена идеальным образом. То есть он явил миру высшее совершенство жизни. Служение Шримати Радике. Возможность стать служанкой Шримати Радике. То есть не просто быть абы какой служанкой, но быть служанкой, которая всегда начеку и всегда жертвует
собой, чем угодно, чтобы услужить своей госпоже, защитить ее. То есть служанки Радхики, они любят обоих Радху и Кришну, но с особым трепетом относятся к Шримати Радхике, с особой любовью. Всегда служанки Радхики на стороне Шримати Радхики во всем. Прабхупати. Yes. Okay. So that the highest perfection of Sri Rupa Goswami was given by Srila Prabhupada in a totally perfect way. Шрила Прабхупада донес сокровище Рупы Госвами до всех нас, принес его всему миру самым идеальным образом. And the mission of Prabhupada was complete also on this day, because on that specific day Prabhupada revealed something very astonishing. И тоже что-то особенное произошло в этот день. И Шрила Прабхупада обучил нас тому, чтобы достичь возможности служения Шримати Радхике и должным образом осознать настроение служанок, необходимо принять прибежище у Праджарасик Вайшнава, опытного в этом служении. И познакомил нас с его божественной милостью Шрилой Бхактивиданта Нарайана Госвами Махарадж, представил его всему ИСККОНу, то есть как следующего своего преемника, который будет обучать всех. То есть еще за пару дней до ухода из этого мира Шрила Бхактивиданта Свами Брабху послал своих учеников за Шрилой Бхактивидантой Нарайаном Госвами Махараджем, попросил его прибыть из Матуры сюда во Вриндаван, в Кришна Баларам Мандир. Это всего лишь было за несколько пару дней до его ухода. И при свидетелях это происходило, взяв Шрилу Бхактивиданта Нарайана Госвами Махараджа за руки и ладонями, он попросил его: «Я хочу, чтобы ты совершил мое самадхи, чтобы ты усадил меня в самадхи». То есть он призвал его сам в ИСККОН. То есть он привел его, никто не покидал ИСККОН, но Шрила Прабхупада, он призвал Шрилу Бхактивиданта Нараяна Госвами Махараджа в ИСККОН, он стал в ИСККОНе. Поэтому последователи Шрилы Бхактивиданта Нараяна Махараджа продолжает оставаться в ИСККОНе, потому что Шрила Прабхупада сам инаугурировал, установил его как часть ИСККОНа, пригласив его в ИСККОН. Завершив свою миссию идеальным образом на земле, Шрила Прабхупада вернулся в вечной лилы Господа. And praying that I may some of the secret of tiny body follow this amazing
perfection that Srila Prabhupada and forward by the all group of Ramana and Shishita and Mahaprabhu himself, that any particular moment is in my heart and son. Я молюсь о Его милости, жажда хоть получить хоть капелечку того совершенства, которым Он сам был. Капельку чистой преданности дайте, пожалуйста. So we're very fortunate to hear from Sri Pada Aristanasana Prabhu explaining how, just as an iceberg, you only see the tip, but the greater glories are not visible. So in the same way, the visible glories, those glories which are visible to the general person, are just a small fraction of the great transcendental wealth of Srila Prabhupada. Очень важно, мы услышали, что нужно извлечь, что чистый вайшнав, он как огромный айсберг. И то, что мы видим, это всего лишь верхушка айсберга. А то, что скрыто от взгляда, вот это и есть истинная слава вайшнава. It is not easy for the junior devotees, to kanishtha adhikaris, to understand. Kanishtha adhikari, неофиты преданные, и даже преданные среднего уровня не могут постичь истинной природы чистого вайшнава. It's not easy for the mathematicians to understand. Даже преданные среднего уровня не могут постичь. Those who are Mahabhagavat Mukta Mahapurush, like Srila Prabhupada, they can realize it and explain. Только Махапуруши, чистые возвышенные вайшнавы могут понимать природу друг друга и описывать ее другим. Just like when Sri Krishna comes to this world. Когда Кришна приходит в этот мир. Why does he come here? Почему он приходит сюда? Prema rasa nirjas kurite ashwadan raga marga bhakti loke kurite pracharam. To relish the essence of rasa and distribute raganuga bhakti. Вкушать расу и раздавать рагануга бхакти. But at the same time, yada yada hi dharmasya glani bhavati bharata bhutanam dharmasya tatatpanam shijamyaham. He also establishes the yuga dharma. Он также устанавливает юга дхарму. But this establishment of the yuga dharma and the killing of demons that Sri Krishna does in order to fulfill that mission is actually done by Vishnu, who is present within the surupa of Sri Krishna. Но уничтожение демонов и установление юга дхармы на самом деле совершается не Кришной, а Махавишну, который присутствует в Кришне. So in the same way, my Gurudev said that when Sri Chaitanya Mahaprabhu came to this world. И аналогичным образом мой Гурудев объяснял, когда Шри Чайтанья Махапрабху пришел в этот мир. He is the Rasaraj Mahabhav Swarup, the incarnation of Radha and Krishna. Он Rasaraj Mahabhav Swarup, он соединенная форма Радхи и Кришны. But Vishnu is also within him. Вишну тоже присутствует в нем. And it was that Vishnu who delivered Jagai and Madai. И вот тот самый Вишну, присутствующий в аватаре Шри Чайтанья Махапрабху, он спас Джагая и Мадая. It was that Vishnu who was delivered the Чанкази. Наш Гурудев объяснял, что это тот Вишну, он спас Чанкази. It is that Vishnu who has defeated Keshav Kashmiri in a debate. Тот Вишну одержал победу над Кешава Кашмири в дебатах. And everyone is thinking, oh, I know the glories of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Но все думают, что вот эти лилы, что это есть слава Шри Чайтанья Махапрабху. But unless Swarup Dhamrakda Goswami has said, Sri Radaya Pranaya Mahima Kidrisho Vanayaiva, and described the internal psychological greed of Sri Krishna to relish Radhika's bhav. And do you know this? Actually, you don't know. Mahaprabhu, you are a worshipper of Mahavishnu. Но никто бы не знал истинного Шри Чайтанья Махапрабху, если бы Сваруп Дамодар милостиво в своей кадаче, в своем дневнике не поведал о истинных причинах прихода Шри Чайтанья Махапрабху, о истинных желаниях Шри Кришны познать величие любви Шримати Радики. И тот, кого вы думали, что вы понимаете, никто совершенно не понимал. So analogously, if one will think that the glory of Srila Prabhupada is only that he defeated the Mayavadis and the atheistic scientists and that he built so many temples and distributed so many books,
Then Srila Gurudev said, you are the worshipping him as Mahavishnu Das, not Radha Krishna or Chaitanya Das. И наш Гурудева, Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж говорил, аналогичным образом, если вы считаете, что величие Шрилы Прабхупады заключается в том, что он открыл столько-то храмов, установил столько-то божеств, написал столько-то книг и одержал победу в дискуссиях над Майявади и атеистами, то вы считаете его слугой Махавишну, а не слугой Радхи и Кришны и слугой Гауранги Махапрабху. So as Sri Chaitanya Mahaprabhu is glorified, Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate, so an, a real Acharya is that person who is distributing the prema that Chaitanya Mahaprabhu was distributing. То есть подобно тому, как Чайтанья Махапрабху, Намо Махавадания Кришна Према Прадаяте, то истинный Ачарья это тот, кто раздает эту прему. Брадья прему, которую хотел подарить всем Чайтанья Махапрабху. He is the embodiment of that Nitya Siddha Prem, eternally perfect Prem, and the embodiment of the Nikunja savior of Radha and Krishna. So he can give to others. Вайшнав, он и есть олицетворение Нитья Сиддха Премы и Никунджа Расы. То есть он совершает это служение сам своей сварупе, поэтому он уполномочен и может дать это другим. It may be shocking, and you may not be able to digest it. Может, кого-то такая идея шокирует, и ее трудно переварить, когда принять. Because small babies, they can only take milk, they cannot eat nuts. Маленькие дети не могут кушать орехи, они могут только питаться молоком, потому что орехи переварить они не могут. But this is the Siddhanta of our Acharya. Но это истинная Siddhanta нашей традиции, это Гаудия Вайшнавская Siddhanta. So I'm very grateful to Sri Padarasthanasam Prabhu for reminding us of all of these things. За то, что напомнил нам об этом. Now, I humbly request my very dear Param Pujapad Sri Bhaktivedanta Nemi Maharaj to offer his Shraddha Pushpanjali at the lotus feet of Srila Prabhupada. Моему дикшагуру Шриле Прабхупаде. Также я предлагаю свои смиренные поклоны моему шикшагуру, моему саньясгуру Шриле Нараяне Госвами Махараджу Гурудеву. И лотосным стопам Шриле Бхактивигьяны Бхарати Госвами Махараджу. Все наши гуру варги. Я предлагаю свои пранамы всем собравшимся вайшнавам и старшим вайшнавам, ученикам Шрилы Прабхупады. In Africa, West Africa, if you go to visit somebody and they're not there when you get there, в Западной Африке, когда вы хотите кого-то навестить, приходите кому-то в гости, и вы не застали этого человека дома, то потом при встрече вы говорите ему: «О, я пришел к вам, но я встретился с вашим отсутствием». So means that absence of somebody is also presence.
Отсутствие — это тоже присутствие. So this is, we feel this especially keenly on these Viraha festivals. И вот это отсутствие чистого вайшнава мы остро ощущаем как присутствие во время таких праздников, как Тирабав Махоцава. We want to make contact with our acharyas. We want to make contact with Srila Prabhupada on this day. В этот день хочется как-то дотянуться до наших ачарий, дотянуться до Шрилы Прабхупады. And when we make contact, it's like grief. It's like grief. Grief? Yes, the contact. Контакт подобен горечи, боли. So, it's difficult. The mind has difficulty with that. Уму это трудно дается. But the heart has no difficulty. Но сердцу это просто. Because anyway, we want to be with Prabhupada. Потому что мы хотим быть с Прабхупадой. And being with his, like being with his absence, being with his spiritual presence in his absence is also balm for the heart. То есть это бальзам для сердца, возможность побыть с ним, ощущать его духовное присутствие, несмотря на его физическое отсутствие. And on these days, you know that days of appearance disappears. Our acharyas, they give their special mercy. И мы знаем, что в такие дни ачарья проливает свою особую милость. And feeling close to them is also a special mercy. И возможность ощущать близость с ним в этот день. Our Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, he explained that when you glorify superior personalities, you have to know their qualities, you have to define their qualities. Наш Гурудева Шрила Бхактивиданта Нараян Госвами Махарадж учил нас должным образом прославлять возвышенных вайшнавов с четким пониманием их истинных качеств. Actually, this is our process. Это процесс. Our process in Bhakti Yoga, in the end, is to remember Krishna Janam Smaranjas, to remember Krishna with his very dear associates, how they are serving Krishna, what are the qualities in their service. То есть вот этот процесс наш Рагануга Бхакти, о том, что памятовать о Кришне вместе с его спутником, о том, как спутник служит ему. So when we contact and remember their qualities, those qualities can come to us. И когда мы думаем, прославляем возвышенных вайшнавов, то их удивительные качества может передаться и нам. I'm remembering how Srila Prabhupada was is very loving. Я помню, насколько любящим был Шрила Прабхупада. Loving to all. Он был любящим ко всем. Loving to Radha and Krishna. Очень любящим по отношению к Радхе и Кришне. When he was very young, he used to stand and just look at the deities for hours. В юности, в детстве, он мог часами стоять и смотреть на божества. He made a big fuss until his father got him a rasta, not a big one. Еще в детстве он долго и долго ныл до тех пор, пока папа не приобрел ему маленькую колесницу такую. И маленький Шрила Прабхупада, уже будучи ребенком, праздновал праздник колесниц, Радхаятру. Он с огромной любовью относился к Радхе и Кришне. Sometimes when he was chanting Jai Radha Madhava, he would go into a very, very deep internal state. Иногда, когда он пел Джай Радха Мадхава, он погружался в экстатичное внутреннее состояние. He was very, very loving to the devotees. С огромной любовью относился к преданным. His own devotees, all devotees. Ко всем преданным. And especially to his disciples, he maintained them with love. И к своим ученикам он проявлял величайшую любовь, он просто насыщал их своей любовью. Они отвечали ему любовью. Это удивительно. Шрила Прабхупада,
У Шрилы Прабхупады были интересные отношения с нашим Гурудевом. Такие пикантные. Потому что по возрасту у них была 25 лет разница. По возрасту Шрила Прабхупада был на 25 лет старше нашего Гурудева, то есть как отец ему, в отце годился. Но наш Гурудев часто спорил с ним. И у них была однажды переписка, и в одном письме, то есть они спорили. То есть Шрила Прабхупада в своем письме успокаивал Шрилу Гурудева. Он написал, что наши отношения основаны на спонтанной любви. Подобно моим отношениям с моим Гуру Махараджем. Когда я впервые встретил моего Гуру Махараджа, я понял, что такое истинная любовь. То есть отношения Шрилы Прабхупады с нашим Гурудевом были воистину очень глубокими. То есть такие же близкие отношения, какие были между Шрилой Прабхупадой и его учителем Шрилой Бхактисиддхантой Сарасвати Такуром. Одно письмо Шрила Прабхупада написал вскоре после того, как он испытал сердечный приступ, инфаркт в Сан-Франциско перенес. Было непонятно, переживет ли он этот инфаркт благополучно, то есть он был на грани такой. И он написал, что тут нет недостатка в комфорте, в обслуживании, в еде. Но я все больше и больше тоскую по своей там старой разломанной баджан-кутире во Вриндаване. И возможности омываться в Ямуне. И потрепанную вайшнавской одежде. Он сказал, я выживаю тут только благодаря молитвам моих учеников. И он с такой любовью обращался с теми, кто еще не был его учениками. Это все мы. Были большие планы на то, чтобы послать его на запад. Каждый день Шрила Прабхупада совершал парикраму вокруг Радха Дамодар храма. И предлагал цветы у Пушпа Самадхи своего Гуру Махараджа. Однажды он предложил цветы, потом поднял взор и увидел перед собой Гуру Махараджа. Сарасвати Прабхупад сказал, ты почему до сих пор здесь? Все уже для тебя готово на Западе, ты должен отправляться туда. То есть там уже для него был составлен огромный трансцендентный план. Заготовлен. То есть на запад уже двигалась огромная цунами трансцендентной любви, и Шрила Прабхупада был гребешком на этой волне. Гребнем. Слышал эту историю от Матаджи из Екатеринбурга. Во время советской эры она была еще молодой.
Однажды ей приснился сон. И во сне ей голос сказал: «Твой возлюбленный будет индусом». Она обрадовалась, подумала: «Индийский принц у меня будет». Ну, просто дожная дамочка советских времен. И ранние 70-е. И однажды с друзьями она отправилась в Москву. Они остановились в отеле там. Она проснулась посреди ночи от того, что по комнате как ходил такой, гулял свет. Как... She's on her way. И она подумала: вот сейчас встречу своего возлюбленного. А следующее утро они рано утром пошли гулять по Красной площади. И увидели кого-то вдалеке, человека в индийской одежде, в рясе такой индийской. И она отбежала от друзей, от подружек своих и направилась к этому человеку. И увидела, что это пожилой индус. Она подумала: вот мой возлюбленный. Поцеловать его, что ли? А джентльмен ей сказал: секса не будет. Она стояла, таращилась на него какое-то время и потом ушла к друзьям. Такая простенькая девушка была на английском. Английским она не владела. Она подумала: что это за слово «секс»? Подруги сказали: что он про секс с тобой сразу заговорил? Это отвратительно. И больше она его никогда в жизни не видела. Вернулась домой. Но он появлялся у нее дома. Маме это не нравилось. Она попросила его больше так не появляться в доме. Мама тоже необычная женщина, мистическая, волшебная. Мама ложилась на пол так и воспевала ом. Осторожно, так не делайте, и вскоре после этого она покинула свое тело. Позже этой девушке приснился сон очередной. Во сне ей повелели: иди на рынок, купи первую попавшуюся книгу там. Пошла на рынок. И там была маленькая будочка, в которой продавали книги. Просто протянула руку, положила ее на первую попавшуюся книгу. Жизнь происходит из жизни. Перевернула. На обложке увидела своего возлюбленного. Наверное, он, наверное, известный автор. И там Шри Ишопанишада была та же книжка. Она купила книжки.
узнала, что нужно воспевать Харе Кришна. Она связалась с местными, нашла местных преданных. И когда я с ней познакомился в Екатеринбурге, она уже воспевала ежедневно 64 круга джапы. Потрясающая любовная история такая. То есть Прабхупад любил всех. Не всех подряд. В Бомбее преданные столкнулись с огромными трудностями в попытках основать храм. И там был один землевладелец, хозяин недвижимости. Дважды перепродал ту же самую землю. Но у преданных уже были божества, которые жили на земле, там, на участке. Бандиты пытались согнать преданных с земли, отобрать у них эту землю. Много проблем было у преданных. Однажды преданный шел по улице, увидел газету, и там реклама была, объявление в газете большое. Ная умер. Он купил газету тут же. Послали газету, эту статью Шрили Прабхупаде. Прабхупада, получив газету, сказал: «Я так молился об этом». Ну, наверное, это тоже своего рода любовь, так накликать смерть этому дядечке. Вера в своего учителя, у Шрилы Прабхупады, была потрясающая. Он познакомился со своим духовным учителем в 1922 году. Принял в сердце его как своего духовного учителя. И он подумал, что миссия Чайтанья Махапрабху в правильных руках. Но инициацию получил всего лишь через 11 лет, в 1933 году. Всю жизнь он помнил о наставлениях своего духовного учителя. В молитвах, которые он сочинил на корабле Джаладути, цитируя Прахлада Махараджа, потому что когда господин Нарсимхадев пытался предложить Прахладу Махараджу исполнить любое его желание, Прахлад Махарадж отказался, сказал: «Я не буду перепрыгивать через голову своего духовного учителя, он спас меня из океана материального существования». So Krishna's asking Prabhupada, but why don't you come to Braj? We can have such a nice time. Why don't we go to America? И Кришна спросил Шрилу Прабхупаду: «Ну зачем тебе ехать в эту Америку? Кому она нужна? Оставайся во Врадже, нам так хорошо с тобой там». Prabhupada said to Krishna, no, you don't understand. Прабхупада говорит: «Кришна, ты ничего не понимаешь. My Guru Maharaj is very, very close Sakya Shrimati Radhika. Мой Гуру Махарадж — это приближенная Сакья Шримати Радхики. Он могущественный ачарья. И по его повелению Харинам Санкиртана будет звучать по всему миру, в океанах, реках, горах, долинах. Если ты, Кришна, хочешь, чтобы у тебя в жизни все было хорошо и спокойно, я тебе рекомендую помочь мне исполнить эту миссию и повеление моего Гурудева. Это Сакибава.
confirm. Всякие Шримати Радики могут требовать от Кришны. Подружки Чандравали могут просить, и он может согласиться или не согласиться. И Шрила Прабхупада наделял других гуру ништхой, верой в гуру тоже. Like I told before, when devotees are coming to Srila Guru Day, there's something in that day, they will set the chanting 15 years with no taste. Я вам уже рассказывала ту историю, когда ученики Шрилы Прабхупады ходили к нашему Гурудеву и сетовали, мы уже 15 лет повторяем, а никакого вкуса нет. А Гурудева, глядя на своих учеников, говорил им, вот это гуру-ништха. Вот чтобы у вас такая гуру-ништха была. 15 лет без вкуса, повторяю. И наш Гурудев говорил, что Гуру Ништха учеников Шрилы Прабхупады в него она непревзойденная. Говорит, со времен Шанкарачарьи такой ништхи не видели. Я встретил Шрилу Прабхупаду в 1954 году впервые. К тому времени я уже жил с преданными где-то 4 месяца. Я очень, конечно же, много слышал Шрили Прабхупаде от них. Все преданные собрались вместе, мы были в алтарной в Бхактивиданта Мэдар. Петь, танцевали. Вдруг вошел Шрила Прабхупада. Я подумал, какой-то такой низенький. Я думал, какой-то великан зайдет, основываясь на том, что я слышал, я думал, какой-то он коротышка. Но такое мощное присутствие. Я стал задыхаться, вообще дыхание перехватило, я пал ниц, предложил поклон. Никогда такого не испытывал в жизни состояния. Позже я поехал в Германию, чтобы увидеть Шрилу Прабхупаду. По пути в Африку и Шрила Прабхупада приехал в Найроби. В то время там не было много преданных. У меня была возможность близкого общения, мы ходили на утренние прогулки. Он мне дал наставление о самодостаточности. Я подумал, самодостаточность — это хорошая программа, можно привлечь многих. Он сказал, ты сам себя привлеки сначала. Я задал вопрос о духовных желаниях после класса. Потому что я знал, что преданные мне рассказывали, что Прабхупада любит слушать умные вопросы после класса. И я решил задать умный вопрос после класса. И каждый раз меня ругали за это. И я решил задать вопрос о духовных желаниях. На это Шрила Прабхупада ответил: зачем ты меня спрашиваешь о духовных желаниях, когда твое сердце полно материальных желаний? Это был следующий вопрос. So if we're preaching to Christians and Muslims,
Я спросила, собираемся проповедовать христианам и мусульманам, следует ли изучать их священные писания? Он сказал, христианам? Повернулся к Парамананде Прабху, представителю DBC. Кому-то говорил, что мы должны проповедовать христианам? Он сказал, нет, Прабхупада не говорили. Он сказал, нет, я сказал проповедовать людям. Следующий вопрос. Вернулся в Англию. И жил как раз там в храме, в Мэннере, в 77 году, когда Шрила Прабхупада приехал навестить. Очень интенсивный визит был. Он хотел поехать в Америку, установить там Варнашрама Дарму. Хариво. Но у него были сильные проблемы со здоровьем. Shrimati Shamarani Didi Ki Jai. Sit down, sit down. К этому Шрила Прабхупада сильно ослабел, там ему сделали операцию на сердце, он уже не мог ходить. Преданные собрались в Англии, со всей Европы съехались туда. То есть все Европы поджались туда, где и старшие преданные, и все новые преданные. Пришли огромные киртаны там, очень много преданных было. И все испытывали сильный энтузиазм. Шрила Прабхупаду приносили на паланкине туда. И он читал Чаринамриту, приветствовал божеств. То есть его подносили к алтарю, и потом переносили на сторону, там где стояла Вьяса Асана, и проводили ему Гуру Пуджу. Шрила Прабхупада сидел неподвижно, но когда киртан уже набирал обороты, медленно Шрила Прабхупада складывал ладони так, и преданные тогда заводились еще больше. Первый раз, когда его понесли по лестнице, чтобы идти его в его комнату, то есть на паланкине, на площадку его понесли туда, вместо того, чтобы занести его сразу в его комнату, они
они повернули паланкин таким образом, чтобы Прабхупада мог посмотреть на преданных, которые стояли внизу лестницы, преданные могли получить его даршан. И преданные так обрадовались, они обезумели от радости полностью. И позже, когда Шрила Прабхупада покинул новый Вриндаван, они установили божество Мурти Шрила Прабхупады. Они установили божество, мыли, потом закрыли штуки, одели. И когда распахнули шторки, все почувствовали, что это перед ними сидит сам Шрила Прабхупада. Преданные просто были ошеломлены. Радостно кричали: «Джай Прабхупад, Джай Прабхупад». Я думаю, я достаточно уже вам сказал. Been half an hour. Wow. 30. Do you want to no? And then you said we could also do book here and post it. Yes. How would that work? Whatever she wants. Услышанным от моих братьев Боги замечательными прославлениями в адрес Шрилы Прабхупады. И замечательные пояснения причин явления Шри Чайтанья Махапрабху в этот мир, озвученные Шри Прямбраджаном Прабху. And I remember when that thing happened in CK Savani Gojama, when our Sila Kudan explained and he tells who is the real Sila Prabhupada, what is external mission, and what a terrible problem. Я вспоминаю вот эту ситуацию, когда Шрила Гурудева в Кешавджи Гоуди Мат таким образом изложил истинную славу Шрилы Прабхупады. Это вызвало там очень много всяких возмущений. К сожалению, не все преданные смогли осмыслить глубокий смысл этого прославления в адрес Шрилы Прабхупады. Понимание. Но я не хочу совершать никаких оскорблений моим братьям.
Так как он нет Адикара. Ну, то есть у некоторых нет Адикара, нет квалификации должным образом понять последние наставления Шрилы Прабхупады, его напутственные наставления своим ученикам. Если вы посмотрите кино, последний урок, I want my disciples to get to the brahmanical Prabhupada. Я хочу, чтобы мои ученики достигли брахманического уровня. И затем он сказал, я хочу, чтобы мои... И три раза повторил. И снова повторил, хочу, чтобы моих учеников была садху санга. Среди нас относительно есть и начинающие преданные, и старшие преданные, но все равно все, по большому счету, новички в бхакти. И я помню, в юности я совершал санкиртан и распространял книги ради того, чтобы угодить Шриле Прабхупаде и порадовать его. Потому что в то время Шрила Прабхупада явил в эту лилу того, что он был очень болен, и было очевидно, что он уйдет скоро. И мы получали отчеты, новости от Тамал Кришны Госвами Махараджа. И на самом деле, что происходило, когда, как Аристанашна Прабху рассказал, Шрила Прабхупада призвал нашего Гуру Деву Шрилу Бхактивиданта Нарайана Госвами Махараджа. Потому что Шрила Прабхупада хотел, чтобы его учеников была саду санга, и в последние вот эти дни своего пребывания на земле он считал очень важным установить контакт между нами, его учениками, и таким возвышенным вайшнавом, у которого мы могли получать наставления, и под чьим покровительством мы могли быть. Мне в то время было где-то 15 лет всего лишь. Мне говорили, что мне надо учиться в Гурукуле, но я настаивал, что я хотел быть санкиртанщиком, быть на улицах, распространять книги. Родители плохо со мной поступали. Они порвали мою малу. То есть я узелки там повязал себе. То есть вначале они мне туласи малу порвали, потом я из узелков навязал себе малу, они порезали. Я ночью вставал после полночи повторять джапу. А папа слышал, что я повторяю. Заклеивал мне рот скотчем тогда. И тогда обо мне рассказали Шриле Прабхупаде, и он отозвался обо мне, какой-то наш маленький прохлад терпит там терзания такие от родителей. Но у нас столько веры было. Когда я впервые встретил преданных, принял участие в их Нагар Санкиртане, это было время Рождества тогда. Always my father said you have to think
отец всегда требовал, чтобы я был дома в 9 вечера, не позже 9 возвращался. Так как ему еще где-то 12 лет тогда было. Он был подростком, и он вот стал общаться с преданными, уходить на Харинам Санкиртаны. Я видел, полиция делает оцепление. Думал, они такие. Они легко с нами, мягко обходились. Без рукоприкладства. Я вижу, там уже нас ждала полицейская машина, они так обошли нас, сделали оцепление и показывали, что пора заходить в эту машину. И Рождество мы в обезьяннике провели. Домой в 9 вечера я не вернулся в тот день. Родители, наверное, подумали, что пошел шататься с другими подростками, там напился, пошел на Родители были уверены, что я затесался с какой-то компанией там пьющей, и поэтому всю ночь где-то на вечеринках провел. Но как я им буду объяснять, что провел ночь в полицейском участке, потому что я повстречал Харе Кришна? Многое произошло потом. Меня водили к психиатру, И родителям сказали, это странный случай, это очень тяжелый случай. Ему настолько промыли мозги, что мы не справимся с ним. Это уже обреченная ситуация. И психологи сказали, это не только ваш такой. То есть Прабхупада нас так заразил всех, что уже психологи не Шрила Прабхупада сам был полон решимости в проповеднической миссии. Он никогда не отступал от какого-то поединка. Он всегда умел проповедовать и майвади, и атеистам, и учил нас, как проповедовать атеистам, потому что мы в Латинской Америке сталкиваемся с коммунистами. Также есть много католиков, то есть аудитория, с которым тяжело донести сознание Кришны. Но Шрила Прабхупада настолько зарядил нас энтузиазмом и верой в него и в учение Шри Чайтанья Махапрабху, что мы с радостью все это делали. И, конечно же, мы чувствовали себя сиротами после того, как Шрила Прабхупада ушел из этого мира, и Шрила Гурудева, Шрила Бхактивиданта Нарайана Махараджа стал как нам новым отцом-покровителем. Он дал нам новое рождение, обнадежил нас. То есть он показал нам вот этот треугольник Гаудия Вайшнавский, гуру, саду и шастра, то есть с которым мы всегда сверяемся. Он не только вырезал эти джунгли Майвада,
И не только объяснить нам Гауравани. Но главным образом он наполнил наши сердца особым настроением, культурой враджа. Калт – поклонение. Слово «культура» происходит от культа, то есть поклонение. Как Шрила Прабхупада основал поклонение Радхи Говинде. И пришел объяснить нам, что Кришна – это Верховная Личность Господа. Постоянно нам говорил, воспевайте и будьте счастливы. Поэтому, когда мы оказались под сенью лотосных стоп такой удивительной личности, как Шрила Бхактивиданта Нараян Госвами Махарадж, который должным образом мог прославить нашего Гурудева и дать нам понять, какова слава Шрилы Прабхупады. И понимание, что Кришна – это Верховный Господь. То есть вот эта изюминка, что Шрила Прабхупада пришел объяснить нам тут всем на Западе, что Кришна – Верховная Личность Господа, а наш Гурудева пришел сказать, я пришел помочь вам забыть, что Кришна – это Верховная Личность Господа. И прошло столько лет, и мы все еще продолжаем наконец-то учиться, как воспевать и быть счастливыми. И Чайтанья Чаритамрита описывает, что происходит, когда великая личность покидает наше поле зрения, становится апракат. Наши сердца твердые, они каменные. Но когда мы непрерывно общаемся с преданными и прославляем чистых преданных под руководством Ванугати Рупануга Бхакт, то тогда мы можем научиться, как плакать. Under the guidance of such amazing devotees in the original form of service. То есть вот общение саду с возвышенными преданными учит нас, восстанавливает нашу природу, избавляет нас от скверны и помогает нам осознать, что такое преданное служение. Как молился наш Шрила Рагунатха Даса Госвами? Он плакал, он молился, он рыдал. И он наш идеал преданности. И однажды наступит тот день, когда мы тоже сможем так молиться, обращаясь к Шриле Прабхупаде, спрашивая, где же ты, Прабхупад? О, Прабхупад! И наш Гурудев Шрила Бхактивиданта Нараян Госвами Махарадж дал нам все необходимое для того, чтобы мы могли осмыслить татву сиданту, расу, все необходимые составляющие практики Рагануга Бхакти, научиться быть искренними и молиться, и осознать славу Шрилы Прабхупады. И Шрила Гурудева показал нам нашу цель, наше призвание в жизни.
You make some pauses, please, periodically. Сегодня мы празднуем Вираха Махотсава, день разлуки с нашим Шрилой Прабхупадой. Ви, Вишеш, означает особенный. Ра – это встреча. Although ostensibly, Вираха means separation. The reason that it's called a Махотсава, or a festival, is because it's really a meeting, a festival of meeting. Общепринятое значение слова «вираха» — это разлука. Но скрытый смысл — это что в момент глубочайшей разлуки с чистым вайшнавом мы можем испытать особенную встречу. A special kind of meeting, internal meeting, that is sometimes more intense than the external meeting. Внутренняя встреча может быть гораздо более интенсивной, чем просто физическая встреча. We meet Srila Prabhupada who is everywhere. Мы можем встретить Шрилу Прабхупаду повсюду. Srila Gurudev explained, as we mentioned this morning at Gopinath Bhavan, that Srila Prabhupada is in every atom. Наш Гурудева объяснял, как мы сегодня упоминали в Гопинатха Бхаване, что Шрила Прабхупада присутствует в каждом атоме. Because Govinda is in every atom. Adhantarastam paramanushayantarastam Govindam adipurishantam vajami Govindam and Radha are in every atom. Так как Говинда находится в каждом атоме, и Радха и Говинда, они в каждом атоме, повсюду. And because Srila Prabhupada is one of their dear maidservants, he's also in every atom. Но служанки Радхи неразлучны с Радхой и Кришной. Если там Радха и Говинда в каждом атоме, то Шрила Прабхупада будет присутствовать рядом с ними. In 1967, in January, Srila Prabhupada's class was all about Sanatana Shiksha. В 1967 году, в январе, все классы Шрилы Прабхупады были посвящены Санатане Шикше. Он объяснил, что у Кришны есть цирковое такое шоу. As many universes as there are, in the 125 years that Krishna remains in any universe, that's how many universes Krishna is in at the same time. No. There are, if you imagine how many universes. Представьте себе, сколько есть вселенных. Krishna can cover. If he goes in every second, he's in a different universe. Если ежесекундно он перемещается из вселенной в вселенную. He hasn't left the previous universe, but he takes birth in the next universe. То есть он не покидает предыдущий, но уже проявляется в следующий через секунду. In the next second, he takes birth in the next universe. А через секунду в следующий, и следующий, и так он посещает все вселенные. So the first second of the second universe is the second second of the first universe. То есть первая секунда его пребывания во второй вселенной — это вторая секунда его пребывания в первой вселенной. And the first second of the third universe is the third second. In the first universe and the second second in the second. А первая секунда его пребывания в третьей вселенной — это третья секунда его пребывания в первой вселенной. Do you think this is complicated now after
Если вам это сложно, и если вам это трудно переварить и как-то осмыслить мозгом, то представьте, и вы уже столько лет практикуете бхакти, подумайте о нас, хиппи, которые только пришли к бхакти и слышали от Шрилы Прабхупады эти наставления в 67-м году. То есть, если мы знаем, что он провел 125 лет на Земле в его прокат-лилах, то, но каждую секунду из этих он проявлялся в очередной Вселенной, то представьте, как это космически, галактически все сложно, и помножить это все и осмыслить. So why am I mentioning this out of blue? Because Srila Prabhupada is on that roadshow. И вот это его такой Кришна делает свое турне по вселенным. Почему я об этом говорю? Потому что Шрила Прабхупада в этом турне с ним ездит по вселенным. And in each of the universes, just like in Goloka Vrindavan itself, Prabhupada is engaged in unlimited pastimes. И в каждой вселенной, подобно тому, как Шрила Прабхупада делает это во Вриндаване, он занят служением Паричарья Севой Шримати Радарани. И при этом одновременно он присутствует в ваших сердцах, даже если вы его не встречали в жизни. У чистого преданного есть такая же сила, как у Шри Шукадева Госвами, быть в сердцах всех живых существ. И подобно Кришне, преданный знает о всех наших хороших качествах, всех наших печалях. In 1967, I started with him in 1966 in New York City. Году в Нью-Йорке. At the beginning of 1967, he was going to San Francisco to start his second temple. В начале 1967 года он отправлялся в Сан-Франциско основать свой второй храм там. А я присоединилась только в сентябре 66 года, то есть за несколько месяцев до этого. Когда я узнала, что он скоро покинет нас в Нью-Йорк, я расстроилась, говорю: «Свамиджи, я узнала, что вы скоро покинете нас». Он ответил: «Ты думаешь, я тебя когда-нибудь оставлю?» Don't think like that. I am always with you, and you are always with me. Не думай так. Я всегда с тобой, и ты всегда со мной. And he wrote me in one letter. Wait for the days when I will give you a tour of Vrindavan. Дождись того дня, когда я тебя поведу по Вриндавану и покажу тебе его. So this is how it is with all of us. Это путь, в который проделываем все мы. Эти слова относятся ко всем нам с вами. He's present in his books in the following way. Он живет в своих книгах следующим образом. His books are like time bombs, as he often said. Его книги — это бомбы замедленного действия, как сам он их называл. This doesn't mean that it's only a time bomb for someone who just gets the book for the first time. And then at some point, he opens the book and the book is ready to explode. Это не значит, что это бомба замедленного действия только для обывателя, который подхватил книжку где-то там на рынке или где-то на улице, поставил на полку и через 20 лет откроет и почерпнет какие-то знания важные и духовные для себя. Нет, тут больше глубокий смысл кроется в этом. В этих книгах так много, что эта бомба замедленного действия продолжает взрываться для преданных с большим стажем, когда они перечитывают эти книги. One thing he said to show that the books are alive is he said the book distributors may come and go, but the books themselves are distributing themselves. Шрила Прабхупада хотел всем дать понять, что книги его живые. Он сказал: распространители книг могут приходить и уходить, но книги продолжают распространяться, то есть они распространяют себя. So the books are alive,
they are, some parts of the books are meant for us now, and then some parts of the books will reveal themselves to us at some point when we're ready for those parts of the books. То есть в зависимости от нашего адикара, от нашей квалификации, на данный момент мы почерпываем для себя одно из этих книг, а позже откроется что-то новое, что мы не понимали, что мы, может, по-другому понимали. Some parts of the books are meant for some people at their level, and some parts of the books are meant for the same parts. Other parts of the books are meant for other people at their level. Что-то из содержания книг предназначено для одной аудитории с их уровнем. Что-то другое в книгах предназначено для другого аудитории. And who gravitates to which part at which time is all under the guidance of Sri Guru. Так как Шри Гуру сам ведет все дживы, и каждый находит что-то свое в этих книгах, что актуально для него. I'd like to share some of the personal experiences I have with him. Хочу поделиться личным опытом общения со Шрилой Прабхупадой. Some on personal walks that I've been with him, some from letters that I've had with him. То есть что-то, что произошло во время утренних прогулок с ним, что-то, что он написал мне в письмах. Hoping that although it's my experience, you'll be able to get benefit in your own journey. Что это, я надеюсь, что, хотя это мой опыт, что он будет полезен вам и будешь. I was on a walk with him and one other devotee, Gurusundar, in Boston. Однажды я гуляла с Шрилой Прабхупадой, и там был один преданный Гурусундар в Бостоне. I had a lot of back trouble because of the position of painting all the time. Из-за своей профессии, то есть я всегда нагибалась над картинами, и у меня появились сильные боли в спине, то есть постоянно страдала от болей. So Prabhupada invited me, oh, just come with me on my morning walks and that will make you back better. И я всегда страдала от этой боли. Однажды Прабхупада пригласил меня, идем со мной на утреннюю прогулку, тебе станет легче, отпустит спину. So in one of the walks, we passed by some low trees, and Prabhupada pulled one leaf off the tree. Однажды мы подходили под низкорастущими деревьями, то есть ветки опускались очень низко, и Шрила Прабхупада снял один листик с дерева. Рассмотрел его с обеих сторон. Он говорит, майявади говорит, что это все одинаково, все одно и то же, все зеленое. Detached from the whole tree, the Maya bodies detach themselves from the Supreme Lord. Но он говорит, ну подобно тому, как этот лист отделен от самого дерева, эти майявади отделены от Верховного Господа. And then he looked at the leaf in a little more disgust. И с презрением стал, с каким-то отвращением посмотреть на этот лист. And he said, this leaf, which is detached from the tree, loses all of its chlorophyll and then he flipped it on the ground and he said, nobody would touch it. Similarly, no smart person touches a Mayavadi. I was once on a walk with him from several devotees, with several devotees in Boston. And we were walking around Boston Harbor, where he first landed in America in 1965. And just like everything he sees is always in relation to Krishna and Bhakti. И чтобы Шрила Прабхупада не видел, он всегда это как-то видел в контексте Бхакти и Кришны. So he said, in Boston Harbor they were breaking down this building, building this new building, breaking down that building, building this new building. Там у причала в Бостоне постоянно шла реконструкция. Они сносили одно здание, пристраивали другое, сносили еще одно, там перестраивали что-то, реновации шли. So his comment was, building and breaking, building and breaking. We have to break Maya and build with Krishna. Он говорит, ломают и строят, ломают и строят, ломают и строят. Нам надо поломать все с Майей и построить себе отношения с Кришной. Another time I was on a walk with him in Boston.
Еще одна прогулка, на которую мы пошли в Бостоне, там был Нанда Кишор Прабху. Шли по холмистому парку все вместе. Он сказал, подмети тут все, зови всех людей, мы сейчас устроим пир в этом парке. On the way back to the temple, there were some bushes outside the temple building. И по пути в храм там росли кусты неподалеку от здания храма. Сорвал лист с куста Шрила Прабхупада. Он говорит, ты посмотри на вот этот красивый рисунок, узор на этом листике, как деревце изображено, вот это со стволом и веточками, как артистично. И смотри, посмотри на эти краски осенние листьев, какие они красненькие, оранжевые, желтые. Если бы ты захотела нарисовать одно дерево, у тебя на это ушло много месяцев. А Кришна всю страну разукрашивает за один день. Я думаю, Пуджари дает нам намек, что надо закончить и продолжать после арати. Can you, Pujariji, does minute waiting possible? What's wrong these days? Oh yeah, no problem. Okay, please continue for 10 more minutes and then we'll just delay that. Just let's announce the books right now and then in 10 minutes we'll take them. Do you want to leave them with me? What time? Do you want just to leave them with me? Is the road more bumpy later than it is now? Late, it's an hour away. She means Govardhan. Govardhan is dangerous road. It's not Gopinath Bhavan road. It's Govardhan. At night you don't go. So you just stay here. Why don't you just leave them? We'll distribute them in the next few days. Yeah. Because it's less hassle. Just leave it under our care. Tell me how many of everything. Because otherwise you'll have. We can just keep the books and I'll distribute them over the next few days and then get back to Vasanti. Okay. We're gonna leave you a bunch of Guru Dev's books. Нам оставят для распространения, что вы сможете приобрести завтра, послезавтра книги, там журналы, картины Шамарани Диди. The newest books printed. Самые новые книги, которые были изданы. Новорожденная книжка вот только появилась на свет сейчас. И плакаты, картин, которые Шримарани Диди написала под руководством, вдохновленные Шрилой Гурудевом. Что Гурудева называл картины Шримарани Диди проявлением его сердца. И самая такая великодушная акция, как и в прошлый раз, что любое количество плакатов и книг за любую цену, приемлемую для вас. То есть вы решаете, сколько вы платите за картины и за плакаты. То есть... Да, Навалатика Диди can take care, charge of inventory, and then we distribute. Шамарани Диди очень великодушно согласилась вернуться снова к нам и продолжать рассказывать.
свои воспоминания Шри Прабхупаде, рассказать нам о новом издательстве этой книги, что, чтоб сейчас ее не задерживать. Простите, что я опоздала сегодня. Мы были в храме Рада Дамодар. Мы пошли сегодня в Рада Дамодар, в комнату Шрилы Прабхупады, чтобы предложить ему вот эту публикацию, мои мемуары, над которыми я работала 67-го года. Арибо! Джай Прабхупад! То есть сегодня книга была предложена Шриле Прабхупаде, вы видите ее первыми сейчас, после Шрилы Прабхупады. Это Махапрасад Шрилы Прабхупады. Через неделю эта книга будет тут, в Анандадаме. Вы сможете приобрести копии для себя, для знакомых, для друзей, для недругов. Я вернусь к вам снова через неделю приблизительно. И хочу побольше времени провести с вами, когда я приеду снова. Арибо! Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Nama Anandalila Maya Vikahaya Hema Badhavyachchavi Sundaraya Tasmai Mahaprema Rasapradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Shyam Sundara Shikanda Shikanda Smraha Smrali Manohara Radhika Raska Mama Kripa Nidhe Sopriya Charna King Karim Kuru Tavaivasmi Najivami Tayavana Jivikyaya Devitam Namah Charantikam. First of all, I offer my sastang dandavat puspanjali, my heart like flowers thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadeva Paramaradhatama Guru Pada Padma, Anitilila Pravisht Om Vishnupada Ashtotara Satasri Srimad Rupanugacharya Varya Shila Bhakti Vedanta Нараян Госвами Махарадж. Прежде всего я предлагаю свои шаштанды давать пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя. Нити лилы правишты Ом Вишнупада Штотара Шата Шри Рупа Нугачари Вари Шилы Бхактивиданты Нараяна Госвами Махараджа.